8 апреля 1860 года. Незадолго после сдачи в плен имама Шамиля в Чечне вспыхивает восстание под руководством Байсангура и Султан-Мурада. На подавление были двинуты регулярные войска с участием местной постоянной милиции. Тем не менее, русским властям не удалось сломить сопротивление горцев. Во главе с Байсангуром и Султан-Мурадом повстанцы смело вступали в бой с крупными военными силами, отбивали их атаки, переходили в наступление. 17 сентября того же года князь Меликов писал «Милютик». Последнее пребывание Тимирхан-Шуре, сына Шамиля, Гази Магомеда, сопровождалось такими обстоятельствами, которые заставляют желать, чтобы на будущее время ни он, ни брат его не были уже присылаемы в Дагестан. По крайней мере, в течение нескольких лет, пока все то, что мы предполагаем сделать в этом крае, для окончательного упрочения в нем спокойствия приведено будет в исполнение. Первым случаем, вызвавшим усиление надзора за Гази Магомедом, было то, что когда он узнал о восстании биноевцев под предводительством Байсангура, то сказал своим домашним: «Жаль мне их, они ничего не в состоянии сделать против русских. Мусульманам же грешно драться с восставшим за свою веру. И если бы кто из близких мне людей вооружился против них, то да поразит его первая пуля. Я вас очень люблю, но если вы будете убиты против Байсангура, то не стану жалеть об вас». В конце 1859 года Кундухов в чине генерал-майора был назначен начальником Чеченского округа и командующим расположенных там войск. В распоряжении его была 1 пехотная бригада, 5 линейных батальонов пехоты, драгунский и 4 казачьих полка. Нравственное состояние и положение его были ужасны, так как у него обозначилось политическое расхождение с многочисленными родственниками и особенно родными братьями Хаджи Хамурза и Хазбулатом, которые считали войну священным долгом для всякого кавказца, не исключая грузин и армян, и ушли к Шамилю. Стали в ряды национальной армии и, будучи горячими последователями имама, беспощадно дрались с русскими. Один из названных братьев Мусы, Хаджи Хамурза, пал смертью храброго в Чечне в 1844 году. И вот генерал-майор Кундухов был направлен Российской империей подавить восстание в Чечне. Из Ингиноя царское войско направилось к граничившему с Биноем местечку Пхачу, где рос густой лес. Байсангур был превосходным полководцем. Знавший эту местность как 5 своих пальцев, он разработал тактику этого сражения. Воинам Байсангура не раз приходилось сражаться, и опыта ведения войны у них было предостаточно. Войска Кундухова приблизились к местности Пхачу. Байсангур и Султан-Мурад уже ждали неприятеля. Царские войска с большими потерями отступили. Серьезное поражение царских войск дало Биною 8 месяцев спокойной, свободной жизни.